все-таки вышла. Нужно осталось теперь... Ой, осталось только Рому найти в этом потоке людей. But the weekend was pretty active. I met Dima. I will be looking for it. Maybe there are some updates from client that maybe they are approved something to deploy to prod. Горизонт. Оп, привет. Могой. Заделать рекламу. Маяк видишь? Вот, да, маяк. Стоит. А там тоже. Видишь, Кадры вырезать. Не, они будут плохие. Так, где тут Оксанка?